Ассаламу алейкум, друзья. Сегодня я еду к месту захоронения нашего героя Тайми Биболта. Бибола Таймиев еще называют его. Я сам один раз случайно наткнулся на эти могилы. Там есть кладбище, вот скажем так. И эти кладбища вообще нигде не видно. Там это лесной массив. Вот прямо в этом лесу есть старые кладбища. Там была надмогильная плита, памятник. И на этом памятнике, сейчас мы поедем, посмотрим, на этом памятнике был написан: вот среди этих могил захоронен Биболт Таймиев. Если память не изменяет, было написано примерно вот так. Но сейчас мы доедем туда, постараемся доехать. Посмотрим, что к чему. Так что, друзья, подпишитесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии, пишите ваши предложения, замечания. А мы будем исправляться, и мы будем показывать те места, которые вам интересны. Как-то так. Я надеюсь, что я еду правильно. Если не ошибаюсь, я как раз таки вот по этому маршруту и ехал. Надмогильные плиты уже показались. Правильно едем. Так, друзья, приехали. На этом памятнике написан на чеченском языке, на арабском. Арабском я вам не переведу, потому что не знаю. А на чеченском тут написано: Окешнишка давелну деостам мягкда Тайми Биболт. На русском это: на этом кладбище похоронен Тайми Биболт. Он был лидером Кавказа, имамом Кавказа, так скажем. 1779 год, 1831 год. Бейбулат Таймиев, прозванный Грозой Кавказа. Бейбулат Таймиев родился в 1779 году в семье колесного делмастера в селении недалеко от современного чеченского города Шали. Уже в юности, крепкий как бык, Таймиев проявлял буйный нрав. Например, отомстил терским казакам за застреленного друга. Молодому Бейбулату этот поступок принес среди чеченцев славу отчаянного абрека. И очень скоро Таймиев выдвинулся в лидеры Чечни, уважаемого, несмотря на юный возраст, старейшину. Таймиев был таким человеком грозным. У Бейбулата Таймиева была очень нелегкая жизнь. Всю его историю вы можете прочитать в интернете, в Википедии. Здесь есть, вот, я не знаю, вы увидите или нет, там надмогильные плиты. Сейчас мы обойдем вот это все, постараемся вам показать. Среди этих могил, вот точно никто не знает, наверное, но среди этих могил есть могила Бейбулата Таймиева. Там плита надгробная. Посмотрим, даты там есть или нет. К сожалению, здесь дат есть надписи, но не видно неразборчиво. С тыльной стороны тоже нет. Я не знаю этим кладбищам сколько лет, но они старые. То же самое. Нету надписи.
Друзья, тут есть надпись, но невозможно его определить или прочитать. Вот это старое кладбище, короче. Тут везде могилы. Их немного. Вот там, вот там. Вот этот пятачок, вот маленький. Тут старые могилы. Я не знаю, это был отряд Таймиева или нет. Или люди вот других сел тут похороненные. Друзья, я не знаю. Ну, тут были надписи, но они стерлись. Время свое берет. Там тоже одна могила. В основном вот в этом месте эти могилы. Друзья, у меня большая просьба тем, кто знает историю этих могил, этого кладбища. Если кто конкретно знает, в какой могиле захоронен Тайми Биболт, чтобы они написали мне в комментариях. Потому что мы не должны забывать таких людей. Это наша история. И если у нас пропадет прошлое, у нас не будет и будущего. Так что, друзья, жду вашей информации, жду вашей поддержки. Мы постараемся на квадрокоптере посмотреть, вот, взлететь вот тут. Так, друзья, вот это место находится. Вот это село Илсханюрт. Раньше он был Гудермесским районом, сейчас его перевели в Курчулойский район. Вот. За этим холмом есть поселок Ойсхар и Мелчхи. Дальше, за этим лесом, есть селение Бачиюрт. Примерно вот в этом направлении есть селение Мэртуп. Вот. Эта могила, вот этот памятник, вот это кладбище находится посредине. Посредине Мэртуп, Бачиюрт, Ойсхар, Илсханюрт. Вот. Где-то вот в середине вот этих селений. Поэтому, если кто знает, расскажите, пожалуйста, да, историю. Я приеду, выслушаю вас. Мы все это запишем и выставим на наш канал. И пускай люди будут знать свою историю. Как-то так, друзья. Мы добрались до нашей цели. Наша цель была увидеть вот этот памятник и увидеть вот эти кладбища. Вы все увидели, посмотрели. В принципе, тут смотреть так уж много ничего нету. Но это история. И я бы попросил вас подписаться на канал, ставить лайки и писать в комментариях то, что вы думаете. А я все комментарии читаю и отвечаю на все комментарии. Как-то так, друзья. Желаю удачи всем
Берегите себя и родных. Аллаху Акбар.